Добрый день, обзор дуплекса в Софийской Борчуговке, 115 квадратных метров и 2 сотки земельный участок. Я нахожусь при входе в дуплекс. В этой части большая парковочная зона и с тыльной стороны зона отдыха. Сейчас я покажу внутреннюю планировку дуплекса. При входе ниша для шкафа. Чуть дальше комната либо кабинет 12 квадратных метров. Как раз сделаны все необходимые выводы, чтобы установить двуспальную кровать. Напротив комнаты санузел первого этажа. Сделаны все необходимые выводы под установку сантехники. И дополнительно есть ванная комната на втором этаже. Проходим дальше помещение и большая кухня, гостиная, столовая 36 квадратных метров. В этой части кухня, столовая зона и гостиная. Лестница в дуплексе, основа сделана с монолита и облицовка с ясеня. Сейчас мы поднимемся на второй этаж, и я покажу планировку второго этажа. На втором этаже две большие спальные комнаты с высокими потолками, порядка 3,40-3,50. Как раз сейчас можно ощутить высоту потолковой пространства этой комнаты. И санузел второго этажа, о котором я говорил ранее. По вопросам покупки данного дуплекса вы можете писать в комментариях, либо звонить по указанным телефонам.